Зачем 88 клавиш пианино, если нужна только одна? Кейта Хаттори из Японии знает толк в ритме и стук. Тук, стучит он по одной клавише. Никакого вам Моцарта. Японец лишь пришел установить мировой рекорд. И достучался до 10 030 раз, чередуя указательные пальцы на обеих руках. Получите, распишитесь. И пацан уже в книге рекордов Гиннесса. До этого он такой же фокус проделывал и с барабанами, став самым быстрым барабанным дятлом. Смотрите и учитесь, неоперившиеся птенцы.